Так, сегодня мы поговорим про использование флоревитов в различных заболеваниях опорно-двигательной системы. Опорно-двигательная система у нас включает несколько тканей основных. Это самое главное, это костная ткань, то есть скелет наш, непосредственно который несет на себе основную нагрузку, испытывает различное давление со стороны окружающей среды. Соответственно, хрящевая ткань, которая в основном также используется в суставах у нас и в некоторых других органах она представлена. Соответственно, мышечная ткань, которая непосредственно выполняет у нас сократительную функцию и используется для различных движений. Соответственно, есть мышцы у нас сгибателя и разгибателя, то есть участвуют в различных двигательных актах. Ну и, естественно, все эти ткани взаимосвязаны. Для сочленения, допустим, костных хрящевых тканей нужны суставы. А для того, чтобы у нас различные части тела, конечности в том числе приходили в движение, но нужны сухожилия и связки. Все это ткани соединительные, основу которых происходят они из мезодермы в эмбриогенезе. Это как раз соединительные тканные, основные производные происходят из мезодермы. И в основном, конечно, большую часть, кроме мышечных волокон, конечно, все остальные ткани, они представляют собой, основной матрикс состоит из коллагена, прочного материала, который непосредственно связывает различные клетки между собой. Сухожилия в основном состоят из фибробластов, то есть клеток, и вообще все соединительные ткани они состоят из фибробластов, или фибробластоподобных, скажем так, клеток, которые представлены вытянутой формой, велетенообразные, поэтому их название отсюда фибер, волокно. И это одно название. А второе, то, что они производят действительно различные коллагеновые эластические волокна, которые образуют межклеточное пространство. Плотное межклеточное пространство, которое непосредственно служит для функционирования этих тканей, которые составляют данные волокна. Соответственно, с помощью сухожилий мышцы прикрепляются к кости или хрящу, таким образом, что при сокращении тянут за собой эти структуры, обуславливая непосредственно движение различных костей. Связки, они отличаются от сухожилий тем, что более эластичные, не такие тугие, скажем так, структуры, поскольку они содержат основное вещество, у них не коллаген, а эластин. В большей части, а эластин, он, конечно, более гибкий, более эластичный. Связки, соответственно, подвержены более динамическому растяжению, то есть если сухожилие, оно более прочное, но при этом, если вы переусердствовали, то можете его надорвать. Эластические связки, они более эластичные, более растяжимые, их проще потянуть, а не порвать. То есть идет растяжение связок, бывает, что тоже вызывает боли различные, и неприятности у нас. Основные другие две ткани, которые выполняют, из которых состоит опорно-двигательная система у нас, это хрящ и кости, конечно. Хрящ представляет собой тоже довольно плотную соединительную ткань, которая не сгибается и поэтому способна выдерживать значительный вес. Однако не в такой степени, как уже костная ткань, поскольку хрящ он не обозвестлен, то есть не кальцинирован.
Это его главное отличие от костной ткани. Соответственно, хрящи в основном распределены в суставах, подвижных соединениях кости, то есть они расположены на поверхности кости. Соответственно, вот концы костей суставов покрыты суставным хрящом. Основу его составляет гиалиновый хрящ. Вот он отличается. Бывает еще волокнистый хрящ. Вот. Гиалиновый хрящ, он такой, почему назван гиалиновым, он более прозрачного такого изоморфного вещества состоит, окружающих клетки хряща хондроциты, и обеспечивает гладкость скольжения поверхности костей, вот, которые соединяются в суставах, при этом снижает трение. Вот, при этом еще у нас в суставах содержится, продуцируется, в том числе и вот клетками хряща, хондробластами, синовиальная жидкость, суставная жидкость, вот, которая также служит у нас смазкой, вот как в механизмах, в различных машинах. Масло машины выполняет смазку, чтобы не было трения меньше. Так и у нас клетки продуцируют вот эти в суставах синовиальную жидкость для уменьшения трения. И при этом вот как раз при патологиях различных выработки этой жидкости у нас могут возникнуть проблемы с суставами, будут они тереться, хрящ будет стираться, соответственно, будут возникать различные повреждения вот, опорно-двигательного аппарата, в том числе включая артриты, артрозы. Вот, это может быть как результатом различных воспалительных процессов, так и аутоиммунными происхождения. Вот, иметь вот это повреждение непосредственно хрящевой костной ткани от суставов. И, соответственно, вот просто из-за нарушения метаболизма, за счет того, что вот перестает выделяться, во-первых, синовиальная жидкость, а во-вторых, нарушение межклеточного вещества кости и хряща, продукция за счет вот, нарушения метаболизма и выработки ряда различных либо гормонов, либо питательных веществ, минеральных витаминов и так далее. Ну вот хрящ, он в основном на 75% состоит из тканевой жидкости, вот в отличие от костной ткани, в которой как раз содержится минимальное количество жидкости, там порядка 20% всего содержится жидкости. Там главное отличие как раз костной от хрящевой ткани, то что вот именно тканевая жидкость и содержащие клетки, продуцирующие эту жидкость клетки, заменяются вот костным матриксом, то есть солями, фосфатами кальция в основном, вот, гидроксиапатитом, соединением. Вот, соответственно, там происходит вот за счет именно такого замещения воды на плотный вот этот вот кальцинированный матрикс, именно за счет этого придается прочность, но при этом, конечно, теряется упругость. То есть хрящевая ткань, она более упругая, чем костная, но при этом держит меньшие нагрузки. Вот, в состав хряща в основном входят коллагены, гликозаминогликаны, гиалуроновая кислота. И, кстати, очень часто используют для заместительной терапии при различных повреждениях суставов, вот, в том числе хрящевой ткани. Это в основном вот как раз заместительная терапия, то есть вводятся те же самые гликозаминогликаны, гиалуроновая кислота, ну и какое-то время, пока в сустав прямо вот могут вводиться или в виде пищевых добавок, вот, но какое-то время они вот заместительно могут поддерживать действие, но потом, естественно, они истощаются, и дальше все равно патологию вы не уберете тем самым. То есть временное какое-то ослабление, там, болевого синдрома или что-то у вас может быть. То есть самое главное, вот перехожу как раз к действию флоревитов, это не только касается вот, опорно-двигательного аппарата, то есть костной и хрящевой ткани, но и всех других тканей и органов. Главное запустить именно синтез вот как межклеточного вещества нормального, вот так и продукцию клеток самих, чтобы они не гибли, вот, и заставить организм самому восстанавливать поврежденный дефект. Вот. Соответственно, флоревиты вот очень эффективно эту функцию выполняют. Сразу наперед скажу,
что, конечно, самым главным плуревитом, который вот участвует в восстановлении опорно-двигательного аппарата, любых патологий, независимо от их, соответственно, этиологии, происхождения, скажем так, будет являться виаргон номер 1. То есть это как раз виаргон, он как раз регулятор соединительной ткани, всех соединительных тканей, в которых вот и входит как раз, как я уже сказал, и ткани опорно-двигательной системы у нас это костная, хрящевая, мышечная и связки и сухожилия различные. Также будет восстанавливать очень эффективно виаргон 1. Вот. На самом деле, естественно, поскольку он идет у нас в базовых во всех курсах, этот препарат вместе с виаргоном 21, вот, селена, в микроразведении, то, соответственно, в принципе, для профилактики вот, различных патологий суставов, различных патологий костной, хрящевой ткани очень эффективно. То есть вот, прием его идет профилактически, фактически. Единственное, когда уже патологии непосредственно какие-то происходят, дополнительно вместе с питьевой формой, нужно еще, конечно, я в дальнейшем об этом скажу, нужно делать, конечно, аппликации. То есть берется 5 капель на 50 мл виаргона 1, вот, раствор перемешивается водный, там смачивается марлечка, вот, либо какая-то ткань, вот, и прикладывается в дальнейшем к поврежденным тем же самым суставам, вот, где происходит патология костной ткани, вот, к местам, вот, к ушибам очень хорошо прикладывать, чтобы гематомы рассасывались, вот, кровоизлияния различные. Вот, это все будет очень хорошо, но при этом надо, естественно, вот жидкость также внутрь принимать, соответственно, оставшуюся, вот у вас остался раствор после того, как вы марлю там промочили, его надо выпить. Вот. Ну и дополнительно, помимо 1 и 21 виаргонов, естественно, при патологиях опорно-двигательной системы, сразу тоже скажу, необходимо принимать 26-й виаргон, это виаргон из костной ткани выделенной, но помимо костной ткани он также способствует, поскольку они примерно одно происхождение имеют, костно-хрящевая ткань, он способствует восстановлению хрящевой ткани, также будет вот 26-й виаргон, особенно хорошо вот этих двух тканей он будет восстанавливать, соответственно в сочетании 1-26 виаргона будет достигаться максимальный эффект. Вот, воздействие при различных патологиях вот, костной и хрящевой ткани, сразу скажу. Ну и дополнительно, в зависимости уже из-за того, в связи с чем развились те или иные патологии, также необходимо принимать и другие виаргоны, о которых я в дальнейшем скажу. Ну вот, главное отличие хрящевой от костной ткани в том, что внутри хряща нету сосудов, в отличие от кости. В костной ткани у нас содержатся сосуды, питание происходит через кровеносную систему вот, клеток, поскольку там действительно очень плотный кальцинированный вот этот матрикс, то там невозможна никакая диффузия вот, по межклеточной жидкости и так далее. Вот, и там в основном идет через кровеносную систему восстановление и подача питательных веществ и так далее. Вот. А в хряще наоборот, и уже фактически внутрь к клеткам идет информация и питательные вещества путем передачи по межклеточной тканевой жидкости. Поэтому вот бывают патологии, когда хрящ кальцинируется, вот, то он погибает, соответственно, за счет прекращения вот этой вот диффузии, то есть когда извесление идет хряща при различных патологиях, такое может возникать, вот, обмен веществ, соответственно, происходит гибель и превращение фактически вот хрящевой в костную ткань, вот, и это очень плохо.
Соответственно, бывает, помимо, как я уже сказал, вот гиалинового хряща, который в основном покрывает вот кости вместе с места сочленения суставов, вот, соответственно, вот коленный. Чашечка у нас состоит из гиалинового хряща. У нас еще бывает волокнистый хрящ, который имеет более волокнистое строение, в отличие от гиалинового хряща, и он в основном образуется на месте прикрепления вот сухожилий к хрящу гиалиновому. И вообще, вот где идет сочленение, опять же, в сухожилиях переходят мышечные волокна, соответственно, через сухожилия прикрепляются к той же самой костной ткани или хрящевой, то идет постепенное вот, преобразование клеток фибробластов в этих сухожилиях, соответственно, в остеоциты. Это клетки, которые непосредственно в костной ткани содержатся, или в хондроциты, которые содержатся в хрящевой ткани. Они, соответственно, продуцируют уже матрикс специфический для той или иной ткани, для выполнения тех или иных функций. Ну и помимо волокнистого хряща, у нас существует еще эластический хрящ. Вот он, опять же, довольно гибкий. Вот, то есть он выдерживает не только нагрузку, именно давление, но и на изгиб. Очень эластичный, поскольку содержит, опять же, эластин, много эластина. Вот. Также, вот как в связках, там, в отличие от сухожилий, содержится много эластина. Также эластический хрящ, в отличие от волокнистого и гиалинового хряща, содержит много эластина. Он содержится у нас в ушной раковине, то есть ухо за счет этого вот такое подвижное у нас. Вот. Но его все равно можно сломать, опять же, если вот у борцов у многих ломаются часто уши, потом проблемы возникают с формой этой раковины ушной. Вот. И у нас еще вот представлен эластический хрящ в надгортаннике. Это вот структура, соответственно, которая закрывает у нас трахею, чтобы у нас не попала пища, вот когда мы глотаем пищу, вот, чтобы она в пищевод попадала, не попадала в трахею, у нас мы не задохнулись иногда. Происходит вот это удушение, когда у вас пища попадает в трахею, вот, при неосторожном, скажем так, подавились, когда. Вот. Вот, соответственно, тоже она должна быть эластична очень, это надгортанник, именно гибкий. Вот, соответственно, за счет содержания эластина большого. Вот. Ну, конечно, в основном основу именно опорно-двигательной системы у нас составляют это гиалиновый и волокнистый хрящ. Ну, перейдем теперь к костной ткани. Вот. Костная ткань отличается от хрящевой за счет кальцификации, то есть идет как раз накопление солей кальция, это в основном фосфаты кальция. Вот. И в отличие от хрящевой ткани, кость также развивается из мезенхимы, но при этом содержащие капилляры. То есть, вот, если капилляров нету вокруг мезенхимальной ткани в эмбриогенезе, там формируется хрящ. Если есть капилляры, формируется кость. Вот кровоснабжение, оно как раз именно очень важно для вот этой оссификации, то есть окостенения и накопления в межклеточном пространстве именно вот кальция, солей кальция. Вот. Соответственно, и во взрослом состоянии у нас костная ткань, она является васкуляризированной, ну, то есть туда прорастают сосуды. Вот, как я уже сказал, по ним происходит основной обмен питательными веществами, диффузия различных элементов и так далее. Ну, у нас существует большое количество патологий костной ткани. Это цинга, вот, недостаток синтеза соединительной ткани, за счет чего истончаются кости, становятся хрупкими. Ну, было показано, что в основном это связано с недостатком различных микроэлементов, в основном витамина С, вот, различных питательных веществ, да, в организме. Вот, ну, основное проявление, все вот знают, что зубы начинают выпадать. Это опять же из-за того, что недостаток вот именно продукции синтеза соединительной ткани, которые связки крепят вот зубы костей
челюстей, вот, соответственно, к верхней и нижней челюсти. За счет того, этих связок, вот они крепятся, зубы как раз в полостях этих костей, и истончается соединительная ткань, и зубы начинают выпадать. Это основное проявление. Но на самом деле, помимо вот выпадания зубов, происходит также разрушение и истончение костей вот ТЦНГ. Вот. Также наблюдается рахит, это детское в основном заболевание, вот, проявляется вот, в младенческом возрасте из-за недостатка обезосления кости за счет неусваиваемости вот, как раз наличного нормального количества фосфата кальция, вот, в усваиваемости которого важную роль играет витамин D. Вот почему важно употребление витамина D, то есть надо, вот, который у нас вырабатывается в организме под действием солнечных лучей, вот, ну и содержится во многих продуктах питания. Вот, поэтому в детстве очень важно следить за нормализацией выработки вот этого витамина D, чтобы не было рахита, вот, а за счет как раз недостатка обезосления кости становятся более гибкими, то есть меньше нагрузку могут выдерживать, и происходит вот искривление костей, соответственно, либо дугообразно, соответственно, ноги либо колесом вот расположены, либо иксом, вот, то есть сужаются к коленям, потом немножко расходятся и так далее. То есть это вот именно идет рахит. Бывают еще такие патологии, как остеомаляция. Вот, когда не происходит обезосление костей в должной степени у взрослых уже людей, то есть идет вот, вымывание как раз солей кальция. Вот, бывает остеопороз, то же самое, когда идет из-за нарушения обмена веществ, соответственно, нарушение усваиваемости кальция вот, в костной ткани. Вот, и это регулируется вот, в основном двумя гормонами. Вот, поэтому очень важно вот, при этих заболеваниях, при недостаточности именно обезосления костной ткани, либо при вот, нарушении и вымывании костей, опять же при снижении вот, нормального синтеза соединительной ткани, как я уже сказал, помимо обязательного приема 1, 21, 26 виаргонов, здесь необходимо вот еще регулировать выработку гормонов паращитовидных желез. Вот. Есть такой гормон кальцитонин, который участвует вот как раз в нормализации минерального обмена в костях, препятствуя резорбции кости, вот, подавляя так называемые клетки остеокласта, которые разъедают вот именно костный матрикс, способствуя его истончению костной ткани, вот, индуцируя. И вот кальцитонин, он как бы подавляет вот эти клетки, поедающие фактически матрикс кости, истончающего, и наоборот стимулирует, индуцирует остеобласты. Вот, это основные клетки, которые продуцируют костный матрикс. Вот, то есть все бласты у нас, как вот фибробласт, также продуцируют соединительную ткань, остеобласты также продуцируют костный соединительный матрикс, вот, и также способствует вот его осификация, то есть обезослению солями кальция. И другой гормон выделяется также в паращитовидных железах. Вот они как бы антиподы, то есть действуют в разном направлении. Это парат или паратиреоидный гормон. Вот. Соответственно, он наоборот участвует в резорбции кости, ее истончении, увеличении количества кальция в крови за счет этого, потому что кости у нас являются главным депо кальция в организме, вот, и при некоторых вот нарушениях метаболизма или каких-то критических нагрузках, когда идет вымывание кальция, не нужно повышенного его количества, то вот идет резорбция кости, попадание кальция в кровь в большем количестве. Но в частности, очень часто это происходит у космонавтов, вот идет как раз вот нарушение кальцификации вот, костей. И здесь важна вот именно регуляция, именно еще помимо самих клеток, формирующих
кость и хрящ, то есть остеобластов и хондробластов, еще нужна регуляция вот именно вот этих гормонов паращитовидных желез. В принципе, здесь можно использовать вот наш виаргон-12 в данном случае, который может также оказывать влияние вот на нормализацию процессов выработки именно гормонов вот этого обмена кальция в костях. Ну, еще, естественно, к патологиям костной ткани относятся артрозы, артриты, то есть различные воспаления костной ткани, повреждения суставов, в основном происходящие за счет вот, могут быть инфекционных процессов, как я уже говорил, может быть как ревматоидный артрит за счет аутоиммунных процессов, когда повреждаются собственные клетки, вот происходит за счет этого воспаления, вот опять же идет нарушение формирования хряща, костной ткани, истончение, соответственно, идет костная ткань, за счет чего кости становятся более хрупкими, идет заволокнение, соответственно, хрящевой ткани, то есть могут даже вот изменяться форма, искривление происходит, соответственно, костей, вот суставы деформируются и так далее. Вот одно из таких распространенных тоже заболеваний — это куксартроз, то есть деформирующий артроз тазобедренного сустава. Вот очень распространенное заболевание, характеризуется вот, соответственно, дистрофическими нарушениями дегенеративными, происходящими в основном в суставном хряще. Вот. Ну и, соответственно, вот как компенсаторная реакция на суставных поверхностей могут образовываться костные вот разрастания, которые мешают вот именно движению этого сустава, за счет чего вот боли там происходят, соответственно, защемление нервов могут происходить, наблюдаются боли сильные. Здесь также очень эффективен, соответственно, как я уже сказал, это 1, 21, 26 виаргоны. Помимо, вот я, как уже сказал, питьевой формы, необходимо первым виаргоном делать аппликации обязательно на вот болевые поверхности, на суставы. И лучше вот смачивать марлечку, оставлять либо на ночь, там, либо утром, кто может, пока она не высохнет вот до того момента. Вот, в принципе, там где-то полчаса проходит, вот, и будет по несколько раз в день, там 2 раза в день хотя бы утром и вечером вот делать, чтобы убирать вот эти болевые синдромы и запускать процесс восстановления в организме. Вот. Ну и, как я уже сказал, вот при нарушениях формирования костного хрящевого матрикса также нужно употреблять еще 12-й виаргон. Он вот тоже играет важную роль в метаболизме ионов кальция. Вот. Помимо этого еще 34-й виаргон, который содержит германию в микроразведении, вот, биодоступный, который также нормализует метаболические процессы в организме. Ну и очень также опасное заболевание — это остеопороз, вот, особенно у женщин он вызывается нарушением вот как раз сбоем гормональных различных процессов. Вот, происходит как раз, опять же, вот вымывание кальция из костей. За счет этого кости становятся более хрупкими, вот, разрушаются. Здесь также необходимо при остеопорозе обязательно 1, 21, 26 и 12 виаргоны принимать женщинам особенно. Ну, также вот артрозы могут происходить за счет нарушения обмена веществ, в том числе вот, при подагре вот, возникают болевые ощущения в суставах. Вот, это нарушение метаболизма мочевой кислоты, повышается
ее содержание, отложение вот как раз в суставах происходит за счет этого, опять же, болевой синдром. Вот, соответственно, Виаргон 20 здесь в данных случаях надо уже добавлять, который является вот фитофлоревитом и нормализует уровень мочевой кислоты в организме. И, соответственно, будет снижать проблему на ощущения при обострении подагры. Ну, сейчас я вот немножко приведу конкретных примеров. Мы показали, вот, чтобы не только на словах рассказать вам, что Виаргон 1, особенно и 26, действует на костную хрящевую ткань, что были проведены эксперименты на животных, вот, которые в дальнейшем подтвердились, естественно, на людях. Вот, были получены замечательные результаты. Вот, ну, в частности, Виаргон 1 зарекомендовал себя очень эффективным в травматологии ортопедии, вот, поскольку восстанавливает структуру гиалинового хряща, вот, как я уже говорил, в суставах различных. И это очень важно, поскольку нет ни одного препарата в мире, который бы восстанавливал вот полностью гиалиновый хрящ. У нас восстанавливает практически полностью структуру хряща де ново, то есть фактически вот ту, которая формируется у нас при закладке данных тканей во внутриутробном развитии, в процессе вот беременности у женщин, вот, у ребенка. Соответственно, гиалиновый хрящ восстанавливается полностью под действием Виаргона 1, это мы показали. При этом формируется вот нормальный его, не волокнистый именно хрящ, ни кальцификации не происходит и так далее. То есть нормально функционирующий гиалиновый хрящ. И, как я уже сказал, здесь не происходит заместительной терапии, как при использовании препаратов, содержащих те же гликозаминогликаны и гиалуроновую кислоту, которые составляют основу матрикса гиалинового хряща. А именно Виаргон 1, он заставляет клетки хондробласты, вот, которые содержатся в хряще, делиться, то есть восполнять именно клеточный состав, и те, в свою очередь, продуцируют матрикс нормальный, который вот, содержит все эти компоненты межклеточного вещества и нормально восстанавливает от повреждающиеся дефекты. В том числе это травмы, могут быть какие-то, вот, ушибы, там, проколы, я не знаю, вот, соответственно, повреждения, какие-то контузии и так далее, суставов от хряща и так далее. Вот, соответственно, также он зарекомендовал себя очень эффективно при артрозах, хондромаляциях. Вот, это тоже вот, разрушение соединительной ткани хряща. Вот, показал себя эффективно в реабилитационный период после артроскопии, вот, а также различных травм суставов. Ну, как я уже сказал, обязательно при травмах суставов вот, необходимо делать аппликации вот, марлечки. Ну, помимо вот, воздействия на хрящевую ткань, также было показано очень эффективное действие на восстановление костной ткани. Костная ткань, она бывает вот как раз основные кости, это составляет плотное компактное вещество, пластинчатая кость. Вот. Соответственно, вот здесь показан дефект. Через месяц вот была дырка в кости, соответственно, в контроле, где не производилась обработка, видите, формируется неплотная, рыхлая, губчатая, так называемая костная ткань, то есть образуются лакуны, каверны, то есть полости, вот такие дырочки. Соответственно, костная ткань здесь непрочная, вот, и подвержена будет хрупкая вторичным повреждениям. Вот под действием же Виаргона 1, когда непосредственно была произведена аппликация на кость, то произошло восстановление. Видите, даже нельзя отличить вот здесь, где срастается с изначальной костью, вот по периметру еще есть небольшой участочек, где не произошло сращение, а вот сверху полностью уже срослось с материнской костью. Непосредственно полностью произошло восстановление от плотной костной ткани, то есть такой же прочности, как была изначальная ткань. То есть идет вот практически восстановление. Вот, соответственно, Виаргон 1 мы показали, он вызывает остеоиндукцию, то есть синтез непосредственно с самими клетками, остеобластами
собственной кости, вот оставшейся неповрежденной синтеза других остеобластов, вот, пролиферации, и костного матрикса, и остеокондукцию, то есть именно встраивание этого матрикса и способствование процессам оссификации, то есть вот именно восстановление роста кости. Очень эффективен также вот Виаргон 1 показал себя при переломах различных, то есть здесь такой дефект был просто дырка, если идет перелом, то же самое происходит. Поскольку, как мы считаем, вот Виаргон 1, он именно действует на стволовые клетки кости, вот, которые содержатся, вот, в частности, в надкостнице, то есть в поверхностном слое остеогенные вот эти вот клетки, остеогенный слой, которые активируются именно при переломах, вот, на поверхности кости и, соответственно, способствуют именно сращиванию костной ткани. Это вот поверхностно видно, прям визуальная картинка, а вот гистологически здесь срезы представлены, то есть это уже под микроскопом мы наблюдали непосредственно вот в контроле, видите, рыхлая вот эта вот костная ткань образуется, губчатая, с полостями значительными, вот справа, а слева образуется плотная ткань с небольшими вот этими гаверсовыми каналами, вот, через которые проходит как раз питание костной ткани. Но также здесь видно гораздо плотная, более костная ткань формируется через месяц после повреждения. Вот та же самая картинка, как на предыдущем слайде, только здесь с поверхности кости мы наблюдаем, вот, а здесь уже это то, что внутри находится. Ну, Виаргон 26, биофлоревит костной ткани, он способствует также восстановлению костной ткани после переломов, также для профилактики остеопороза и лечения используется при артритах, артрозах, остеохондрозе. Вот. И мы показали, что оба этих виаргона очень эффективно поддерживают вот, не только костную, но и хрящевую ткань. Вот. Для этого мы брали вот животных, регенерат хвостов тритона, вот здесь видно, хрящевая ткань у них находится в хвосте, вокруг соединительные тканные элементы. Далее мы эти регенераты культивировали, при этом происходила вот дегенерация этой хрящевой ткани внутри, видите, выпадение даже фрагмента вот хрящевой ткани вот этой, которая в норме должна быть, вот, и гибель его. Под действием Виаргона 1 мы видим, что эта хрящевая ткань поддерживается, и под действием Виаргона 26 также вот видите хрящевой фрагмент внутри, он в хорошем состоянии, практически не отличается от нормальной ткани, которая в норме у нас присутствует. Это вот хвосты были, а вот конечности, видите, с пальчиками. Вот 3 формированных зачатка пальца, вот хрящ, обросший соединительной тканью и эпителий кожи. Вот это запястные кости, вот пясть, соответственно. Вот в контроле, видите, происходит также дегенерация и гибель вот этой хрящевой ткани, полости образуется вот здесь. Вот видите, идет деградация. А под действием, соответственно, Виаргона 1 нормальная восстанавливается хрящевая ткань. И Виаргон 26, вот также он наиболее эффективен именно при восстановлении хрящевой ткани получается. Ну, также вот нами было получено интересные данные по восстановлению и росту именно морфогенезу, то есть именно формированию во взрослом состоянии структур, которые в норме не восстанавливаются под действием флоревитов. То есть мы делали вот ампутацию конечности у лягушки после метаморфоза, то есть когда уже головастик хвост теряет, вот, соответственно, ампутировали вот ногу заднюю у лягушки и смотрели, вот как она будет восстанавливать конечность. По идее, вот в норме, вот в контроле, видите, она вообще не восстанавливается. Вот, либо образуются вот такие небольшие выросты, то есть костные, обросшие кожей. Вот. Ну вот мы показали, что при таком уже, конечно, сильном повреждении, вот у нас здесь под действием Виаргона 26 также происходит увеличенный вот этот вот костный вырост, но при этом тут никаких структур пальцев там, допустим, не получается из суставов.
Вот. А под действием виаргона 1 вот мы получили восстановление пальца даже у лягушки. К сожалению, у млекопитающих, у человека мы пока не смогли этого получить на мышах. Также проводились опыты. Но в дальнейшем мы планируем попробовать все-таки как-то на эти процессы повлиять. И вот здесь вот в столбиках видно, что результат регенерации под действием виаргона 1, первая группа, видите, 40% регенерации происходит в группе, в отличие от контрольной группы и виаргона 26, где порядка 10 только процентов происходит восстановление. Но если никакие вообще не давать инъекции, то не происходит регенерация вообще. Ну вот, чтобы показать, что это именно вырост палец, вот здесь срез проведен, опять же, гистологически видно, что внутри хрящ формируется вот голубым покрашен, хрящевая структура, вот, это вот сама конечность непосредственно, и вот это вот вырост, это палец сформировавшийся. Ну, помимо всего прочего, также было показано вот влияние именно виаргона 1 на восстановление костной ткани именно вот в челюстно-лицевой области. То есть именно при различных патологиях челюстей, вот, при патологиях зубов, то есть при выпадении и расшатывании зубов, вот, пародонтитах, пародонтозах, это опять же, вот, как я уже сказал, нарушение соединительной ткани, за счет которой держатся у нас именно зубы в полостях вот, челюстей, именно в костных вот этих впадинах. Вот. И, соответственно, при полоскании раствором, опять же, нужно развести раствор виаргона 1, там 5 капель на 50 мл, перемешать хорошенько и полоскать этим раствором рот. Очень эффективно показали вот, профилактику данных заболеваний. Вот, при этом также было показано, что восстанавливается даже зубная эмаль, правда не так быстро, если там крупные повреждения, конечно, вряд ли они восстановятся, но вот микротрещины различные, там реакция на чувствительность, когда возникает у людей на холод или на горячее, вот она исчезает под действием полоскания виаргоном 1. И мы показали, что также виаргон 1, вот он стимулирует рост клеток стволовых, которые образуют пульпу зуба. То есть именно вот внутри зуба находятся нервные там окончания, клетки, которые формируют в дальнейшем сам зуб. Вот, было показано, что виаргон 1 именно стимулирует пролиферацию этих клеток. К сожалению, пока на рост зуба непосредственно мы не смотрели, не проводили исследований, но все возможно. Опять же, в дальнейшем, так же как и с восстановлением и влиянием на рост конечностей различных участков поврежденных. Ну, таким образом, вот мы показали, что флоревиты наши здесь в данном случае стабилизируют адгезионные межклеточные взаимодействия, вот, обеспечивают поддержание структурной организации межклеточного пространства в тканях, вот, в хрящевой, в костной, непосредственно обеспечивая прохождение правильного регуляторного сигнала и активируя вот стволовые клетки непосредственно в данных тканях. Также вот виаргон 1 эффективен при различных патологиях мышечной ткани, то есть при мышечных дистрофиях различных. В частности, дополнительно вот мы планируем сейчас выделить еще виаргон из мышечной ткани. Вот в дальнейшем, наверное, появится. Вот, и я и не сказал, единственное, вот при ревматоидном артрите, том же самом, или при других аутоиммунных заболеваниях, повреждающих суставы и костную ткань, естественно, помимо вот 1, 21, 26, 12 виаргонов, еще надо употреблять 4 виаргон, который при аутоиммунных заболеваниях у нас применяется очень эффективно, соответственно, вызывая регуляцию Т-супрессорных клеток, вот, подавляя тем самым аутоиммунные различные процессы. Спасибо за внимание. Вот сейчас я отвечу на вопросы.